Здравствуйте, братцы. Еще одна песенка из цикла «Ребята нашего двора». Песенка про Толика. С неприметным двориком дом многоэтажный, а напротив гастроном и ЧП «Прибой». Кто не знает Толика, Толю узнает каждый. Он заросший, словно гном, клянчит на пропой. Он с утра и до утра на посту, как памятник. В каждом маленьком дворе есть такой же свой. В жизни нашего двора он застывший маятник. Круглый год в одной паре, то есть чуть живой. А тому лет 20 как, или даже менее, Анатолий Горинштейн, Горинштейнов внук, с блеском кончивший физфак, слыл в тусовке гением физика, технических и т.д. наук. И казалось, впереди перспективы славные, и контракт в Америке, и в Париже дом. Только к бабке не ходи, не хватило главного. Да и что, уже теперь песня не о том. Нынче пятиклассники носят мелочь Толику за решение простеньких школьных уравнений. Для ума гимнастика неприятно школьнику, да и цена-то 3 рубля, вот тебе и гений.